Сегодня мы поговорим об очень интересном теме. Это управление, мудрое управление нашего Господа Иисуса. A palavra mordomia ficou clara para eles aí, igual a Bíblia mostra? Claro, né? Sim, Mordomia. mordomo. O mordomo fiel e tal, né? Мгм. Mas a mordomia do Senhor Jesus é a mordomia perfeita. То есть это совершенное управление нашего Господа Иисуса, да? Muito a palavra nos ensina sobre a mordomia. И Слово нас очень много учит об управлении, Porque a obra do Senhor, ela não nos pertence, nós somos apenas mordomos. потому что работа Божья, она не принадлежит нам, и мы в ней просто управители. O mordomo não é o dono, mas ele tem que cuidar de tudo que pertence ao Senhor. Управитель, да, или администратор, он не является хозяином, но он должен заботиться все о том, что принадлежит его господину. Nós vamos ler um texto da palavra de Deus que está em Filipenses, capítulo 2. Podemos ler o verso 5 até o verso 8. Мы с вами откроем Филиппийцам 2 главу и прочитаем с 5 по 8 стихи. Pode ler em russo aí, viu? Давайте прочитаем. «Ибо в вас должны быть те же чувствования, какие во Христе Иисусе. Он, будучи образом Божьим, не почитал хищением быть равным Богу, но уничижил себя самого, приняв образ раба, сделавшись подобным человеком, и по виду став как человек, смирил себя, быв послушным даже до смерти, и смерти крестной». Аминь. Amém. Então, nós estamos aqui diante da mordomia que o Senhor Jesus exerceu. Итак, мы с вами будем говорить о том управлении, которое совершал Господь Иисус. Em toda a vida dele, ele fez tudo para cumprir o que o Pai lhe havia confiado. Во всей своей жизни он делал именно только то, чтобы исполнить, что Отец повелевал ему, что давал Отец ему делать, исполнять. Se nós compararmos com outros personagens bíblicos, ou mesmo com nós, servos de Deus, em mordomia, nós não vamos achar ninguém igual ao Senhor Jesus. Если мы попробуем с вами найти сравнение с другими персонажами Библии, но мы не найдем такого управленца, да, или такого вот администратора наилучшего, как Господь Иисус. E lá no Evangelho de João 17:4, ele diz assim: Eu te glorifiquei na terra, completando a obra que me deste para fazer. И в Евангелии от Иоанна 17:4 он говорит, что я совершил то дело, которому ты мне доверил, которое ты мне дал. Então, o Senhor Jesus ele foi obediente em todo o plano de salvação que o Senhor revelou a ele. То есть Господь Иисус, он был послушен во всем том плане спасения, который был дан ему. E como diz o texto, né, o plano de salvação é para que todo aquele que nele crê tenha a vida eterna. Это как в слове говорится, чтобы тот план состоял, чтобы всякий верующий в него мог иметь вечную жизнь. E não foi uma obra fácil, porque o seu sacrifício é que se tornou a oferta perfeita no altar. И это не было легкое дело, да, потому что именно он сам стал той жертвой совершенной, которая была принесена на жертвеннике. Nós queremos abordar com os irmãos aqui hoje a entrega final até a cruz em obediência diante do Pai, aquilo que o Pai lhe revelou. И мы с вами сегодня поговорим о той последней части посвящения, отдачи самого себя Господом Иисусом Отцу до Его смерти на кресте. Então, é como se fosse aqui o final, uma prestação de contas da mordomia dele em todo o seu ministério, em toda a sua vida. Это как бы был такой подведение итогов всего его служения на земле, да, всего его вот этого управления на земле.
Muitas vezes as pessoas não entendem direito o sacrifício de Jesus. И очень часто люди, они не понимают по поводу жертвы Господа Иисуса. Mas o sentido é muito amplo do poder para perdoar todos os nossos pecados, ou o perdão de cada pecado que nós cometemos. Но значение ее очень как бы глубокое, широкое, важное. Оно в том, чтобы простить каждый грех, да, простить все наши грехи этой жертвы. Por isso que Этой жертвы. quando João Batista avistou o Senhor Jesus às margens do Jordão, ele disse: Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Поэтому, когда Иоанн Креститель увидел Иисуса Христа, да, на берегу моря, он сказал: вот Агнец Божий, который берет на себя грех мира. Então, a oferta no altar que foi proposta pelo Pai, ele, como mordomo, ele guardou tudo no seu coração. То есть Вот там, где то, что Отец ему дал, да, как то дело, которое исполнить, он полностью совершил это, сохраняя в своем сердце. Он стал этой жертвой, которую Отец хотел, чтобы он стал. E nos lembramos aqui que, mesmo ao final do seu ministério, ele falando aos seus discípulos para os consolar, mas eles mesmos não estavam compreendendo ao que ele falava. И в конце уже своего служения он также говорил ученикам о своем окончании, завершении да, своего служения здесь на земле. Но чтобы утешить их, да, но ученики не могли понять, что он говорил на самом деле. Agora nós temos que fazer uma distinção muito clara, porque na humanidade do Senhor Jesus, ele como homem, o sacrifício foi algo muito difícil. А сейчас мы можем это хорошо понимать, да, потому что в контексте человеческой природы Господа Иисуса стать жертвой, это было очень тяжело, нелегко для него. E ali, como homem, ele ora ao Pai, dizendo: Pai, se possível, passa de mim esse cálice. И он, как человек, молится Отцу и просит: Отец, если возможно, пусть эта чаша пройдет мимо меня. Mas ele não se afastou da mordomia quando ele disse: Mas seja feita a tua vontade. Да, но он не оставил вот этот быть верным управителем, потому что сказал потом, что ну пусть не моя воля, но твоя да будет. Então, ele sendo mordomo perfeito da vontade do Pai, ele foi até a morte de cruz. И таким образом, будучи совершенным управителем воли Божией, воли Отца, он пошел на смерть на кресте. E ele se fez maldição em nosso lugar. И он стал проклятием вместо нас на кресте. Está escrito assim: Maldito todo aquele que for pendurado em madeiro. В Библии говорится, что проклят всякий, кто прикреплен, да, или распят на кресте, да, или на дереве, на древе, который находится. No verso 8 que nós lemos em Filipenses, diz assim: Achado na forma de homem, humilhou-se a si mesmo, sendo obediente até a morte e morte de cruz. И в 8 стихе Филиппийцам 2 главы написано, что «смирил себя, быв послушным даже до смерти и смерти крестной». Isso nos mostra o quanto ele se entregou e obedeceu até o fim. Это показывает то, насколько он отдал предал самого себя этому делу, послушанию, управлению, да, и был верен до самого конца. Sobretudo, ele venceu a morte, como o profeta Isaías descreveu, não é? Como a ovelha muda perante os seus tosqueadores. И также он победил смерть, и как Исаия пророчествовал о нем, что он, как безгласная овца, был введен на заклание, на смерть. Ele não abriu a sua boca, foi desprezado, humilhado. И он не открыл уст своих и был пренебрегаем, был уничижаем. O mais indigno entre os homens. И его считали одним из самых
таких, ну, самых унижаемых людей между людьми. E o profeta Isaías, que profetizou 700 anos antes do Senhor Jesus, ele completou dizendo: pelas suas pisaduras nós fomos sarados, levou sobre si as nossas dores e enfermidades, e o castigo que nos traz a paz estava sobre ele. И также в его пророчестве Исаия 600 лет назад он говорит о том, что он взял на себя наши грех и болезни, да, ранами его мы исцелились. E lá no Getsemane, o Senhor Jesus foi um pouco mais adiante e prostrou seu rosto orando ao Pai. И в Гефсиманском саду Господь Иисус уже был накануне своего распятия, и он тоже там молился Отцу, склонившись, да, и склонившись пред Отцом, молился ему. Там. Ele diz assim: se é possível, passe de mim este cálice, todavia não seja como eu quero, mas como tu queres. Где он говорил, что если возможно, пусть эта чаша пройдет мимо меня, но, впрочем, не моя воля, но твоя да будет. Então, os irmãos vejam, né? A humanidade do Senhor Jesus mostra toda a fragilidade dele diante da dura prova que estava proposta para ele. То есть мы с вами видим, что в его человеческой природе Господа Иисуса то, что нужно было ему пройти, это было очень трудным испытанием для него. Mesmo assim, diante da vontade do Pai, ele se resigna e proclama em alta voz a sua obediência irrestrita. Apesar de tudo isso, ele proclama em alta voz a obediência irrestrita. Mais fácil. Está consumado. Isso. Ele vai chegar ao ponto de dizer está consumado, né? И когда он уже был на кресте, да, уже будучи распят, перед тем, как умереть, он возгласил очень громким голосом, да, что свершилось. Вот это. Não seria fácil passar por tudo o que o sacrifício lhe propunha. Это нелегко пройти, да, и быть вот этой жертвой, которой Господь Иисус стал. Mas como Cordeiro de Deus, ele sabia que o Pai seria glorificado no Filho. Но как Агнец Божий, он знал, что Отец Небесный будет прославлен через Сына. Portanto, não caberia nenhuma dúvida sobre o plano de Deus para mostrar o seu amor e possibilitar a salvação de toda a humanidade. Para toda a humanidade, né? Para toda a humanidade. Поэтому у него не было и ни одного сомнения, ни тени сомнения в том, что этот план, он является выражением любви и великой любви Отца ко всему человечеству. Então, essa oração no Getsemane representa um momento de íntima comunhão com o Pai, e quando o Filho, então, deixa claro que a oferta perfeita seria entregue no altar. И вот эта молитва в Гефсиманском саду было ясно показано, эта близость между Сыном и Отцом, да, и также было ясно показано, что он станет этой жертвой, да, то есть эта жертва будет принесена им, то есть он сам будет этой жертвой. Então Jesus, ele sabia perfeitamente que aquele sacrifício no Calvário iria substituir de uma vez por todas os sacrifícios de animais que já eram oferecidos a Deus. И Иисус знал очень хорошо, что вот эта жертва, которую он будет сам, только один раз ее достаточно, чтобы заменить все остальные жертвы, которые приносились до этого, жертв животных за грехи людей. E ainda mais, que depois dele, todos os nossos pecados seriam perdoados. И больше того, он также понимал, что те, которые прибудут люди впереди, рождаться, да, появляться, их грехи также будут прощаемы через жертву эту, которую он есть сам.
Basta crer e confessar, invocando um novo e vivo caminho, o poder do sangue de Jesus, ou o Достаточно, sangue do Cordeiro. достаточно Amém? верить, достаточно верить и исповедовать, да, вот этот новый и живой путь, который является кровью Агнца. Mas a profecia na palavra das Escrituras do Velho Testamento já apontavam para a mordomia do Senhor Jesus. Но уже prorочества в Ветхом Завете, они указывали на вот это управление Господа Иисуса. Nós bem sabemos que a pessoa do Senhor Jesus está presente em toda a Bíblia, no Velho e no Novo Testamento. И мы очень хорошо знаем, что сам Господь Иисус, Он присутствует как и в Ветхом во всем, так и в Новом Завете. E sempre demonstra o caráter profético da sua vida, ministério e sua obra. И это всегда как бы показывает пророческий характер, указывающий на него, да, вот эти образы, пророческий характер его жизни, его работы, его дела, которое он совершал. É verdade que o Senhor Jesus estava com o Pai desde a eternidade, desde a criação do mundo. И при этом Иисус, Он был с Отцом еще до создания мира, до того, как все было сотворено. E há o texto na Bíblia que diz assim: tudo que foi feito se fez por ele e para ele, e sem ele nada do que foi feito se fez. И Слово Божие говорит, что все через Него начало быть, и ничто не начало быть, что начало быть, да, все через Него было создано. A comunhão do Pai com o Filho é plena, porque eles são pessoas da mesma trindade. И есть вот эта полнота общения между Сыном и Отцом, потому что они являются лицами, да, или ипостасями вот этой одной Троицы, которая есть Господь E Бог. como estavam juntos desde a criação, continuaram juntos, porque ele mesmo declarou, dizendo: eu e o Pai somos um. И как они были вместе до создания мира, и они также продолжали оставаться вместе, да, и сам же Господь Иисус также говорил, что «Я и Отец одно». Então, toda a palavra aponta para o Senhor Jesus, e em cada passagem no Velho Testamento há sempre um caráter profético apontando para a pessoa dele e para o seu sacrifício. Итак, каждое слово в Ветхом Завете, оно указывает на Господа Иисуса и является пророческим указанием на самого Иисуса, да, и на Его жертву. Por exemplo, quando Abraão sobe ao monte para sacrificar o seu filho Isaque, Например, когда Авраам, он поднялся на гору Мория, да, для того, чтобы принести в жертву своего сына Исаака, Isaac perguntou para Abraão: aqui estão todos os elementos, mas onde está o cordeiro? и Исаак тогда спрашивает у Авраама, отца своего, все есть для жертвы, но где же агнец для всесожжения? E a resposta de Abraão foi profética, dizendo: Deus proverá para si o cordeiro. И ответ Авраама был пророческим, он сказал, что Бог усмотрит себе агнца для всесожжения. Nós já citamos aqui o profeta Isaías, e o profeta Isaías é o profeta evangelista, porque foi o profeta que mais profetizou a respeito do Senhor Jesus. И мы уже говорили о пророке Исаии. Пророк Исаия – это пророк, пророк, который евангелист, да, можно так сказать, потому что он наибольше из всех пророков пророчествовал о Господе Иисусе. E se nós lermos o capítulo 53 de Isaías, o profeta expressa de forma contundente a mordomia exercida por Jesus. Если мы с вами откроем Исаия 53 главу, мы с вами видим вот то управление или то дело служения управителя Господа Иисуса, которым было пророчествовано в Исаии. Mostra sua obediência até o momento que a comunhão entre o Pai e o Filho foi quebrada. И мы здесь видим то послушание, которое было у Господа Иисуса
Вплоть до того момента, когда вот это общение между отцом и сыном, оно было нарушено. O único momento em que a comunhão foi quebrada foi quando todos os pecados da humanidade foram lançados sobre ele, sobre o Senhor Jesus. Единственный момент за всю историю, за все время, когда это общение было нарушено, это когда грехи всего человечества были возложены на Господа Иисуса. Assim, tudo se consumou na cruz. Ele bradou dizendo: tudo está consumado. Да, и таким образом все совершилось, весь план пророческий спасения, он совершился на этом кресте. И Господь также это, возгласив перед своей смертью, да, сказал, что свершилось. A oferta perfeita, o sangue derramado, o sacrifício muitas vezes incompreendido pelo homem. Это была совершенная жертва, пролитая кровь, да, Господа Иисуса, и зачастую жертва Господа Иисуса, которые люди не понимают. Quando a Bíblia diz que sem derramamento de sangue não há remissão de pecados. Например, когда Библия говорит, что без пролития крови нет прощения греха. Então o Senhor Jesus declarou: está consumado, foi a sua entrega final na cruz. И Господь Иисус, Он таким образом провозгласил, что вот это является финальным, завершающим действием, да, когда Он как жертва предан на кресте, да, умирает на кресте. E o Senhor, então, revela, mesmo diante das circunstâncias difíceis, do sofrimento físico que exauriu todas as forças, exauriu é que gastou todas as forças dele. И это Он делает, да, в том числе на фоне того, что все его физические силы, да, они практически ушли, исчезли, иссякли в контексте его служения, все, что он делал, да, он был физически изнеможден. Mas o seu comprometimento físico veio antes, lembrando que ele estava enfermo, chegou a transpirar sangue, não tinha mais forças. И, ну, por favor, pastor, essa frase. O seu comprometimento físico veio antes da cruz, lembrando que ele estava enfermo, chegou a transpirar sangue, ele não tinha mais forças. И вот это вот эм, essa fragilidade foi antes de cruz. Antes da cruz ele já estava fragilizado, porque ele estava Да, doente. то есть он еще был до креста уже очень слаб физически, да, потому что он был болен. E foi por isso que ele claudicou com a cruz sobre os ombros. Sabe o que é claudicar? É А, tropeçar com a cruz, né? Teve um momento que Jesus tropeçou, claudicou com a cruz. мгм. Да, и поэтому он уже, когда нес крест, да, ему было очень тяжело его нести, да, даже он он даже хромая шел, неся этот крест. Было тяжело нести его. Um dos nossos pastores fez uma viagem a Israel e quando viu a Via Crucis, ele indagou ao Senhor. И один из наших пасторов, он поехал в Израиль, вот в то место, где это происходило, и он спросил Господа, задал вопрос. Ele disse assim: Mas Senhor, Jesus era forte, trabalhador, era carpinteiro, por que ele tropeçou? Мгм. И он спросил тогда у Господа: Господь, ведь Иисус, он должен был быть сильным, он же был вот этим плотником, да, он физически должен быть крепким. Почему он упал, да, под крестом своим, под тяжестью креста? E o Senhor respondeu ao pastor, dizendo: O meu filho estava enfermo por tantas caminhadas, não tendo onde reclinar a sua cabeça, sem poder descansar. И ответ был такой, что мой сын был болен, потому что он прошел столько путей, не имея где преклонить голову свою.
и отдыхать. Nas palavras do Senhor Jesus dizendo está consumado, mostra que ele teve a consciência do cumprimento de todo o projeto do Pai. И в словах Господа на кресте, когда он сказал, что свершилось, выражается то, что Господь понимал, что проект Отца, он действительно завершен, он свершился. E que o seu sangue derramado seria vitória e vida eterna para muitos. И что его кровь пролитая, оно будет победой и жизнью для многих людей. Eu quero recomendar aos irmãos que leiam no capítulo 53 de Isaías, depois, em casa, leiam e reflitam o capítulo 53 de Isaías. Я также рекомендую братьям и сестрам после служения открыть Исайя 53, почитать и поразмышлять о строках о Господе Иисусе. Porque na sequência do verso 10 e 12, o Senhor mostra como que o Senhor reagiu com a oferta do filho. И потому что вот где есть 10 и 12 стихи, да, будет понятно, как Господь, как сам Отец смотрит на жертву своего Сына, да, почему Отец избрал вот такой путь для Сына, чтобы он стал жертвой. Então, a entrega do Senhor Jesus foi uma entrega total no pacto que ele firmou com o Pai. То есть отдание себя Господом Иисусом, оно было полным вот в этом завете с Отцом. E tudo se consumou na cruz. И все это завершилось и свершилось на кресте. Se nós olharmos a comunhão plena com o Pai, nós dizemos também que nós precisamos dessa comunhão para exercer a nossa mordomia. Да, если мы посмотрим на вот эту полноту общения Господа Иисуса с Отцом, мы также поймем, что для того, чтобы нам совершать нашу часть как управителей верных, нам нужно также это общение с Отцом. Como eu falei antes, nenhum homem cumpriu a mordomia como o Senhor Jesus cumpriu, e a sua mordomia foi uma mordomia perfeita. Как я уже сказал раньше, что ни один человек до Господа Иисуса и после не совершил совершенно вот это дело управителя, так как его совершил Господь Иисус. Por mais que nós imitemos, sejamos imitadores de Cristo, nós sabemos que nem sempre conseguimos a mesma eficácia. Несмотря на то, что мы стараемся подражать Иисусу Христу, мы при этом понимаем, что не всегда у нас это получается делать эффективно, хорошо. Porque nós ainda estamos nessa batalha da carne contra o espírito. То, что мы находимся в этом сражении плоти и духа. Lembre que o apóstolo Paulo diz assim: o que eu quero fazer, isso não faço. E quem me livrará do corpo desta morte? O apóstolo Paulo declarava isso. Павел Апостол говорил об этом, что я делаю не то, что хотел бы, да, и кто избавит меня от этого смертного тела. Então o Senhor conhece a nossa imperfeição, somos falhos e Ele está intercedendo por nós à direita do Pai. И Господь Иисус знает наше несовершенство, да, наши вот эти вот плотские, плоть вот эту, которая в нас, и Он поэтому ходатайствует о нас Отцу, находясь по правую руку Его вечности. Então, o brado de vitória na cruz do Senhor Jesus está consumado, ecoa por toda a eternidade. Итак, вот этот громкий возглас победоносный о том, что свершилось на кресте Господа Иисуса, он отдается эхом вечности. Declarando que a missão foi cumprida e que, mesmo tendo se entregado até a morte, ele venceu a morte e deu vida eterna a todo aquele que nele crê. Провозглашает то, что план Божий совершился, и то, что несмотря на то, что Он умер, Он воскрес, Он жив,
вечный, да, и эта жизнь вечная дается каждому, кто будет верить в Него. Nós podemos dizer que é uma aplicação para a igreja nessa hora. Ela precisa ser fiel até o arrebatamento. И применяя сегодня к церкви нашего времени, можно сказать, что церкви нужно быть верной до момента восхищения, Sabendo que nós vamos prestar contas da nossa mordomia espiritual. зная, что мы также будем давать отчет о нашем управлении, нашем служении правителя, да, Господу. Mordomia é fidelidade, mesmo quando as lutas se manifestam, e ainda é santidade e zelo. Управление – это верность, несмотря на то, что происходят трудности, а также это освящение, да, и посвящение, да, вот это такое отношение, очень, очень сильное отношение, да, любовь к этому делу, забота постоянно. Então, para terminar, a salvação é o bem mais precioso que Deus nos deu para guardar. Таким образом, завершая, можно сказать, что спасение – это наиценнейшее, самое ценное, что Бог дал нам для того, чтобы мы об этом заботились и сохранили это. Que não teríamos não fosse a mordomia perfeita do Senhor Jesus. И этого не могло бы происходить, если бы не произошло вот этого совершенного управления Господа, да, дело управителя Господня совершенное. Muito bem. Eu tenho aqui algumas as visões que o Senhor deu para esse culto. У меня также есть некоторые видения, которые Господь дал к этому собранию. O Senhor mostrou na visão que era colocado uma mesa, uma grande mesa, e a comida, o alimento já tinha sido servido para os irmãos de Samarcã. В видении было показано, что был поставлен большой стол, и для братьев и сестер подавалась еда на этот стол. Agora nós estamos oferecendo uma última refeição, como se fosse uma sobremesa. И также было показано, что подавался уже последний этап вот этой еды, да, там как было поэтапно. И последний этап, он был как бы вот как сладкое, да, как десерт. Nós entendemos que aquele estudo, né, com as doutrinas e tudo, nós já cumprimos todas as doutrinas que o Senhor revelou para nós tratarmos com a igreja de Samarcã. И isso foi na visão, pastor? Na visão, o discernimento da visão, né? Мгм, мгм. И в видении мы понимаем это видение, что уже многие доктрины мы передали церкви Самарканда, да, и вы услышали эти доктрины, приняли их. E agora nós vamos poder trazer algumas mensagens, né? Como esta de hoje que nós trouxemos aqui, falando sempre do Senhor Jesus como o mordomo perfeito. И после того, как мы дали вот эти доктрины, теперь мы можем давать определенные послания вам, говоря, например, о такой теме, как сегодня, Господь Иисус, совершенный управитель. Uma outra visão, o Senhor mostrou um tronco de árvore que era cortado e levado para uma serraria. Toda a casca foi tirada e ficava somente o cerne, o miolo daquela madeira. Также еще одно видение было показано, что было как бы дерево выкорчевано, да, и оно было отнесено в то место, где пилорама, да, такая. И с этого дерева была снята вся стружка, вот эта внешняя кора, да, таким образом, что оставалось только só ficou o miolo, pastor. Só ficou o miolo, o cerne, a gente chama cerne daquela madeira, sabe? Toda a casca foi tirada. Да, то есть осталось только, получается, вот этот сердечник, да, или
ну, вот то, что центр, да, ядро, как бы, сердечник, как это назвать, вот в центре дерева вот эта вот часть осталась только. E nós entendemos então que o Senhor está mostrando que em toda a operação dele, na vida do homem, é para tirar a casca, porque só mesmo o miolo, o cerne, é que importa. Итак, мы понимаем здесь, что вся работа Господа, она направлена для работы с человеком, чтобы убрать вот эту всю, вот эту внешнюю, вот эту вот кору, да, вот эту наносное, да, вот это, чтобы осталось именно только вот это ядро, да, вот это вот, да, вот этот сердечник внутри дерева. Né? E o Senhor deu também uma revelação. И Господь также дал откровение. O Senhor falava assim sobre a igreja de Samarcã. A fé provada serve para o crescimento da minha igreja. Essa é a fé redentora. И также Господь дал откровение для церкви, что а, A fé provada испытанная вера, она служит для духовного роста. И это вера искупляющая, да, вера искупления. essa é a fé verdadeira, a fé redentora, Фе né? редентора. Ok, Фе редентора. amém. Glória a Deus. Meus irmãos, graças ao Senhor Jesus, nós estamos salvos pela sua graça maravilhosa. Слава нашему Господу, братья и сестры, что мы спасены по чудесной благодати Господа Иисуса. Que cada um possa guardar essa salvação como precioso И no каждый seu из coração. нас может хранить это спасение как драгоценность великую в нашем сердце. Que o Senhor nos abençoe. Да благословит Господь. Pastor Ricardo, pode orar, né? Impetrar a bênção apostólica, né? Amém, pastor. Senhor amado, bendizemos o teu nome por esse projeto tão glorioso que o Senhor Jesus ali fez por nós. Господь, прославляем Тебя за этот славный проект, который Господь Иисус совершил ради нас. Porque esse projeto perfeito nos alcançou, Senhor. И этот совершенный проект, он достиг нас. Adorado seja o teu nome para sempre por tão grande salvação. Да будет поклонение Твоему имени вечно за это великое спасение. Aleluia. Continua, Senhor, realizando a tua obra nos nossos corações. Продолжай, Господь, совершать Твою работу в наших сердцах, Dando crescimento aos irmãos de Samarcã, de Kiev também. Amém. чтобы Senhor. братья и сестры из Самарканда и из Киева продолжали возрастать. Que possamos seguir esse exemplo tão glorioso do Senhor Jesus, servindo a Ti Aleluia. todo o tempo. Glória a Jesus. Чтобы Amém. могли следовать этому славному примеру Господа Иисуса и служить Тебе постоянно. Te bendizemos e ainda em Teu nome nós dizemos Мы Тебя восхваляем и во имя Твое говорим, que o amor de Deus, nosso eterno Pai, что любовь нашего вечного Бога Отца, a graça gloriosa do nosso Senhor Jesus Cristo славная благодать нашего Господа Иисуса Христа e as consolações, as revelações do Senhor, do Espírito Santo de Deus и утешение, откровение Святого Духа Божьего esteja sobre cada um de nós, agora e para todo sempre. Amém. Aleluia. да пребудет с каждым из нас сейчас и во веки. Аминь.